Буду записывать. Ну тогда прыгну. Нет! Ой, ёкало мене! Папа! Да ерунда. Там вон железка еще в костре. Получилось, Игорь. Классный костель. Давайте, станцуйте нам польку-бабочку с выходом. Вот это костер, вот это дача. Дача освещает. Подальше. Сейчас прыгну через костер. Дын-дын-дын. Ой, аккуратно так. Ой, хорошо. Течет. Так, дискотека на подходе. И пошли! Теща, давайте тоже. Поближе к свету. Даже какой-то круг сделали. Да-да. Здесь бассейн стоит. А, точно. Давайте поближе. Чуть-чуть. Это колено. Давай, за руки. Раз, два. И через костер. Ой, страшно. Смотри, чтобы камера не упала. Красиво. Я пошла. Я плохо. Фото-фото сделать. Яркость убавил. Телефон на 0 поставил мне яркость. Из-за Наташ, сюда повернись. Съемка. Олеська, прыжок. Вверх. Ты не влазь. Давай сначала с тобой. Да, вот так. Подожди, я посмотрю, получается. Это кто? Это Дина сегодня на качели. Покажи. Покажи Дину. Полуночники мы. Приехали на дачу, сейчас в баньку пойдем. Поехали. Раз, два. Чух-чух-чух. Паровоз пошел. Олеся, гудок. Ту-ту. Присоединяйтесь. Паровозик. Ой, жарко, слушай. 5 вагончиков.